Сегодня мы покажем вам крутую распаковочку. А как вы думаете, что мы заказали? Подсказка, это нужно и собакам, и кошкам. Мы уверены, что вы отгадали. Это специальный крем для лап собак и кошек после прогулки. Он отлично защищает, восстанавливает и питает лапки питомцев. У крема натуральный состав, он обеспечивает отличное питание и увлажнение, а также заживляет микротрещины на подушечках лап и устраняет сухость. В самом применении крем очень прост. Берете необходимое количество и мажете на лапки. Ну а это наше до, а это после. Как вам результат?